في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Мы восхваляем Аллаха, всемогущего и великого царя, владыку наделяющего, создателя семи небес и земель, и мы посылаем мир и благословение его любимому Мухаммаду, да благословит его Аллах и приветствует. Клянусь Аллахом, мои братья, я очень недавно в призыве. Я видел два типа людей. Первые — это те, кто считает себя плохими парнями, считают себя бандитами, считают себя выше других, в глубине своей души, а иногда даже и вслух открыто об этом говорят. У них нет времени на Аллаха. У них нет времени на религию. У него нет времени на это. На религию, на сунну, как сделать то, как сделать это, что харам, что недозволено. И высокомерие, которое приходит с этим. Гордыня. Высокомерие в сердце. Ты приходишь поговорить к брату. Он говорит: вали отсюда, братан. Слегка отрастил бороду. Может, он слышал пару хадисов на ютубе и теперь считает себя шейхом. Типа: и ты пришел учить меня. Отвали, братан. Мне это не надо. Дай мне жить моей жизнью. И высокомерие к словам Аллаха, пречист он Всевышний. Как будто ему не нужен Аллах. И второй тип людей, противоположный. Это парень, который, маша Аллах, пару лет в религии. Я ненавижу это выражение «в религии» или «религиозный». Что значит религиозный? Что значит быть в религии? Кто определяет, религиозный вы или нет? Кто нас уполномочил заявлять, был этот человек религиозный или не был? Те, кто судит по тому, какая красивая у меня борода, или какая красивая белая абая, Аллаху Акбар, эти ребята глупцы. То есть это противоположность, это парень, который, маша Аллах, пару лет в религии. Он начинает верить в своем сердце, признается он в этом или нет. Клянусь Аллахом, в глубине души, в тех уголках души, о которых мы не говорим, клянусь Аллахом, мы начинаем верить, что мы что-то значим. Мы начинаем смотреть свысока на остальных. Мы начинаем верить в глубине души. Я стою на уровень выше остальных. У меня есть четкая борода, а этот брат гладко побрит. Я на намазе уже 10 лет, а этот парень даже тахарат не умеет брать. И поэтому я лучше него. И он начинает верить также, что еще хуже. Он также начинает верить, что Аллах всемогущий и великий нуждается в нем. Что Аллаху нужен его намаз. Что Аллаху нужна его милостыня. Что Аллаху нужен мой тасбих. И это высокомерие, клянусь Аллахом, это высокомерие. Один из нас при выходе из мечети, может, положил $50 в ящик для милостыни, и в глубине своей души, клянусь Аллахом, в уголке души, о котором мы не говорим, вы на самом деле верите, что вы сделали Аллаху одолжение. Что Аллах задолжал мне что-то. То, что я молился последние 10 лет, из-за этого Аллах, пречист Он Всевышний, должен мне что-то. Что ж, мои братья, у меня есть новости для обеих сторон. Аллах ничего вам не должен. Аллах не должен вам ничего. Пречистый Всевышний Аллах не нуждается в вас.
Пречистый Всевышний Аллах не нуждается в вашем намазе. Пречистый Всевышний Аллах не нуждается в вашем посте. Пречистому Всевышнему Аллаху не нужны ваши деньги. Пречистому Всевышнему Аллаху не нужно ваше время. Пречистому Всевышнему Аллаху не нужен ваш дават. Всевышнему Аллаху не нужна ваша борода. Пречистый Всевышний Аллах свободен. Полностью. Ото всего. Всевышний Аллах не нуждается ни в чем и ни в ком. Это мы нуждаемся в нем. Пречист Он Всевышний. Не обманывайтесь. Не давайте шайтану играть с вашим разумом. Типа, посмотри на себя, машаллах. Ты в религии. Ты стал выше остальных. Ты ничто. И ты маленький преступник, который возомнил о себе. Аллаху Акбар, клянусь Аллахом, ничто. И еще хуже, когда брат надевает эту маску, хотя в действительности это не он. И что хуже, клянусь Аллахом, большинство бандитов смотрят свысока на мусульман. Может быть, он купил крутую машину. Или, может быть, несколько парней вокруг него, которые боятся его из-за его накачанного тела. Да, и в итоге он начинает верить, что он что-то из себя представляет. Или, может, он провернул дельце и заработал немного деньжат. И все это рождает высокомерие. Не лезь ко мне со своей религией. Не мешай мне наслаждаться и жить своей жизнью. Я хочу ходить куда захочу, покупать что захочу, курить что захочу. Я хочу спать с кем захочу. Не приходи ко мне со своей религией. Если Аллах так велик, не мешай мне, оставь меня в покое. Мои братья, и вас это касается. Что бы вы ни делали, что бы ни говорили, что бы вы ни брали, как много бы вы ни брали, это не навредит Аллаху. В достоверном хадисе, в хадисе Кудси, Аллах Всемогущий и Великий сказал: «О мой раб!» К кому Всемогущий и Великий Аллах обращается? Аллах говорит: «О мои рабы, и пожалуйста, мои братья, вы должны слушать внимательно». Многие из нас приходят на выступление, приходят на лекцию, приходят на проповедь, и вы на проповеди, чтобы слушать. Сегодня мы приходим не слушать проповедников, сегодня мы приходим смотреть на проповедников. Мы приходим смотреть на них. Нет, мы здесь, чтобы слушать. Многие из нас, когда мы сидим и слушаем, мы думаем: Аллаху Акбар. Вот бы мой друг был здесь. Вот бы мой дядя был здесь. Вот бы мой брат был здесь. Ему нужно услышать эти слова. Ведь лектор говорит обо всем, в чем он не прав. Это самый большой признак испорченного сердца. Потому что пожелай Аллах, чтобы он был здесь, клянусь Аллахом, он был бы здесь. Но ты здесь. Аллах привел тебя сюда, чтобы ты послушал, потому что, может быть, это болезнь в твоем сердце. Аллах говорит: «Я ибади, о мои рабы». Если первые и последние из вас, люди из вас и джинны из вас, если все вы придете вместе, все, не часть, все из вас соберутся вместе, чтобы поклоняться мне, и поклоняться мне, и поклоняться мне, пока вы не станете как те, что с самыми чистыми сердцами из вас, это не приумножит мое величие ни в какой форме или виде. Справедливо и обратное, слышишь ты, маленький преступник? Я ибади, о мои рабы. Если все из вас, люди из вас и джинны из вас, если все вы соберетесь вместе, и все вы будете грешить, воровать, обманывать, продавать наркоту, развратничать, делай все, что ты пожелаешь, ты, маленький преступник. Творить все, что ты думаешь, делает тебя крутым или вмазанным на улицах. Аллах ясно сказал: если все вы, не часть, если все вы будете делать это вместе, и вы станете как самые жесткие криминалы из вас, это не убавит нисколько из моей власти, ни в каком виде или форме. Аллах не нуждается ни в ком. Аллах не нуждается ни в ком. Аллах аль-Малик. Аллах пречист. Это вы крайне нуждаетесь в Аллахе. Люди ходят с высокомерием. Я не хочу молиться, я не хочу поститься. Или хуже, я пощусь 10 лет, молюсь 10 лет. Как Аллах может не дать мне это? Как Аллах? Ты думаешь, тебе Аллах должен что-то? Ты думаешь, что Аллах тебе что-то должен? Думаешь, Аллах нуждается в тебе? Аллах не нуждается ни в ком. Аллах ни в ком не нуждается. Пророк Аллаха сидел с сахабами, сидел с величайшей уммой, исходивших по земле. Величайшей уммой, когда-либо ходившей по земле.
достоверный хадис. И это не то, что мое мнение, или мнение ученых, или моего шейха. Аллах ниспослал Коран, говоря в нем о сахабах. Он сказал: я доволен ими, а они довольны мной. Пророк Аллаха в достоверном хадисе. Внимание, да? Внимание. В достоверном хадисе пророк Аллаха сидит с сахабами. Он сказал им: я вижу то, чего вы не видите. Я слышу то, чего вы не слышите. Он сказал: небеса скрипят, и у них есть право скрипеть. Сахабы удивились. Что ты имеешь в виду, пророк Аллаха? Что ты имеешь в виду, что небеса скрипят? Что ты имеешь в виду, что 7 небес скрипят? Знаете, братья, наша Аллах, сегодня мы стали людьми науки и логики, да? Все, что мы знаем об астрономии, это меньше 1% из того, что реально существует. И наша Солнечная система, и наша галактика одна из миллионов других. И в одной только нашей Солнечной системе, только в одной нашей галактике, один из ученых сказал, здесь столько много звезд в одной только нашей галактике. Я не говорю вам про миллионы других. Сейчас не о миллионах, в одной только нашей. Он сказал, в одной только нашей галактике так много звезд. Вот Солнце одна из самых маленьких звезд в нашей галактике. И одно только Солнце в миллионы и миллионы раз больше Земли. Так вот, ученый сказал, если нам дать 1 секунду, чтобы назвать каждую звезду в нашей галактике, готовы? Вам понадобится 300 триллионов лет, и вы не сможете назвать каждую звезду в нашей галактике. И все это лишь самаватуль уля, первое небо. Пророк Аллаха сказал, что 7 небес скрипят, и у них есть право скрипеть. Почему? Почему, о пророк Аллаха? Почему они скрипят? Знаете, когда вы ставите тяжелый вес на что-то, оно издает звук под этой тяжестью, потому что оно не может выдержать давление. Пророк Аллаха сказал, 7 небес едва ли выдерживают давление. Давление чего? Он сказал, причина в том, что на всех 7 небесах нет места и в 4 пальца от ангелов, находящихся в земном поклоне Аллаху. И вы думаете, Аллаху нужны ваши деньги, да? Вы думаете, Аллаха заботит, помолились вы или нет? Нет места даже в 4 пальца на всех небесах от ангелов, которые находятся в земном поклоне Аллаху. Ангелы с момента их сотворения до момента, когда они предстанут перед Аллахом в одном непрерывном саджда были заняты только этим. Одним непрерывным саджда. Миллионы лет. А когда они встанут перед Аллахом, скажут, о Аллах, прости нас. Прости нас, о Аллах, за то, что мы не отдали тебе твой хак на ибада. Мы не отдали тебе твое право. Мы не поклонялись тебе так, как следует тебе поклоняться. И вы думаете, что Аллах нуждается в нас? Люди ходят, показывая свой гонор с высокомерием. Братья, всемогущий великий Аллах не нуждается ни в ком. Аллах не нуждается ни в ком. В хадифе Кудси, в достоверном хадифе, всемогущий великий Аллах сказал, «Я ибади, о мои рабы, любой из вас голодный, кроме тех, кого я накормил». Любой из вас голодный, кроме тех, кого я накормил. Сегодня ты купил обед, ты думаешь, я купил обед, ошибаешься, Аллах накормил тебя. В итоге люди начинают смотреть на свои обеды с гордыней и высокомерием. Я это не ем, я то не ем, я ем особенную еду. Брат, это Аллах кормит тебя. Аллах говорит, о мои рабы, все вы, все безо всякого исключения, все вы нагие, кроме тех, кого я одел. Сегодня брат покупает хороший головной убор или модную сумку. Аллаху акбар, но ты больше не можешь салям дать ему. Ты не можешь дать ему салям. Когда-то было время, когда парни носили Nike. Не-не-не, мы не носим Nike больше.
Мы носим Лакост и Гуччи и другие бренды, потому что я на голову выше остальных. И гордыня, и высокомерие, и он чувствует себя и верит, что я кто-то. Аллаху Акбар. Теперь все, чем ты был, стало твоими ботинками, а? Если твои ботинки чего-то стоят, то и ты чего-то стоишь? Что, если твои ботинки не пошарпанные, то это значит, ты чего-то стоишь? Да, каким мелким ты стал. Сегодня мусульмане смотрят на свою одежду, часы и машину, которую водят. Они оценивают, какое у них положение в обществе. Аллах сказал: «О мои рабы, каждый из вас нагой, кроме тех, кого я одел. И о мои рабы, каждый из вас заблудший, кроме тех, кого я повел прямым путем». Сегодня брат приходит в религию и начинает смотреть на всех так, что эти куфары, эти заблудшие, эти пойдут в адский огонь. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Кто сделал тебя пророком, братан? Да даже пророки так не делали. Каждый из вас заблудший, кроме тех, кого я веду прямым путем. Аллах не нуждается ни в ком. Ни в ком. Даже не думайте, братья. Сегодня такое есть у людей. Аллаху Акбар. Брат поехал в хадж, а когда вернулся, ты уже не можешь называть его Мухаммад. Он Мухаммад Хаджи. Брат, я был в хадже. Так что уж, пожалуйста, называй меня Мухаммад Хаджи. Да ладно. Да ты что? Ты что, думаешь, если ты совершил хадж, ты вдруг стал особенным перед Аллахом? Вот такое у тебя высокомерие к Аллаху? И люди раздражаются. Брат, я потратил 10 тысяч долларов. Я пожертвовал семьей на 2 недели. Я вернулся, и ты называешь меня Мухаммад? Я Мухаммад Хаджи. Пророк Аллаха в достоверном хадифе говорит сахабам, говорит величайшей умме из тех, что ходили по земле, говорит вашим отцам, говорит умме, которая с радостью отдала свои жизни ради довольства Аллаха. Люди, которые совершали величайшие самопожертвования и при этом считали себя самыми ничтожными людьми. Ты не сделал ничего, а думаешь, ты на высоте. А они сделали все, а считали себя ниже плинтуса. Пророк Аллаха, говоря с ними, сказал: никто из вас, с кем он говорил? Сказал: никто из вас не войдет в рай через свои дела. Никто. Люди ходят так, как будто они уже обитатели рая, машаллах. Восхищаются поклонением шейхов. 100%, брат. Этим людям Фирдаус не иначе. Пророк Аллаха сказал сахабам: никто из вас не войдет в рай через свои дела. Никто. И они спросили: о пророк Аллаха, даже ты? Он сказал: да, даже я. Да благословит его Аллах и приветствует. Величайшим муджахидом был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Величайшим учителем был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Величайшим отцом был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Величайшим мужем был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Величайшее милосердие и человечность были в Мухаммаде, да благословит его Аллах и приветствует. Величайший раб, поклонявшийся Аллаху всемогущему велик, был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Величайший посланник, исходивших по земле, был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Величайшим пророком, из когда-либо получавших откровение, был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Величайшее творение, когда-либо созданное Аллахом, был Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. И он сказал: даже я. Кроме как, если Аллах всемогущий и велик проявит свою милость ко мне. Даже я. А люди считают себя особенными. Пророк Аллаха рассказал о человеке, который поклонялся Аллаху 500 лет. 500 лет он поклонялся Аллаху. И когда он встал перед Аллахом, Аллах, пречист он Всевышний, сказал ангелам: введите его в рай.
по моей милости. И человек сказал: воу, воу, воу. О Аллах, о Аллах, я ценю предложение. Ты сказал, что хочешь ввести меня в рай по твоей милости, о Аллах, но я не хочу входить по твоей милости. Я хочу войти по своим делам, о Аллах. О Аллах, я поклонялся тебе 500 лет. 500 лет, о Аллах, я поклонялся тебе. И я не хочу входить по твоей милости. Я заработал. Я пахал. Каждый день я поклонялся тебе, о Аллах. Не для того, чтобы стоять здесь и входить по твоей милости. Я хочу войти по своим делам. Аллах сказал: ты хочешь войти по делам? Ладно, без проблем. И всемогущий великий Аллах прикажет ангелам, скажет: принесите весы. И скажет: положите 500 лет поклонения этого человека на одну чашу весов. И положите только лишь одну лишь милость, данную мной ему, нервно данную мной ему, возможность видеть глазами, только это, ничего больше, ничего больше. Лишь положите милость, данную мной ему, способность видеть глазами, положите ее на другую чашу весов. Одна лишь милость способности видеть перевесит 500 лет поклонения. И Аллах скажет ангелам: возьмите его и бросьте в огонь ада. Тогда и только тогда он скажет: о Аллах, пожалуйста, о Аллах, пожалуйста, я буду доволен твоей милостью. Я доволен твоей милостью, о Аллах. Аллах не нуждается ни в ком, мои братья. Милость зрения. Сегодня мы забылись. Сегодня мы забылись, сегодня мы думаем: я что? Что чтобы видеть, мне нужна пара глаз. Ошибаетесь, потому что у миллионов в мире есть глаза, но они не видят. Это Аллах позволяет видеть. Вы думаете, чтобы слышать, нужна пара ушей. Ошибаетесь, потому что миллионы в мире имеют уши, прикрепленные к головам, но они не слышат, братья. Это Аллах позволяет вам слышать. Сегодня ты думаешь: для ходьбы мне нужна пара ног. Ошибаешься, миллионы по всему миру имеют ноги, но не могут ходить. Это Аллах, один Аллах позволяет тебе ходить. Аллах, не ты. Аллах, не ты. Аллах не нуждается в тебе, мой брат. Аллах не нуждается во мне, не нуждается в нас. И мы должны это понять, потому что это акида. Ты должен знать это, чтобы в поклонении всегда быть смиренным. Когда поклоняешься, никогда не гордиться. Поклоняясь, не проявлять высокомерие, потому что ты знаешь, что в любое время я тот, кто я есть, только по его милости. Только по его рахма я тот, кто я есть, а не по причине своих дел. И чтобы знать глубоко, с якином, с убежденностью, что Аллах царь царей, не нуждается ни в ком. Он не нуждается ни в ком, мои братья. Клянусь Аллахом, все, что вы видите вокруг вас, все, сегодня у мусульман столько страха в сердцах. Страха. Страх куфаров, страх Запада, страх войн, страх режима, страх того, страх всего. Но знай, что великий Всевышний Аллах не нуждается. Клянусь Аллахом, братья, клянусь Аллахом, отвечаю перед Аллахом. Вы должны прийти к убеждению, вы должны глубоко уверовать, категорично, что каждый без исключения человек, который жил, который живет, любой, кто живет на земле, клянусь Аллахом, любой без исключения человек, каждый джин, каждое без исключения животное, ходящее по земле, каждая птица, которая летает в небе, каждая рыба, которая плавает в океанах Аллаха, клянусь Аллахом, каждая земля, каждая страна, клянусь Аллахом, со всеми правительствами, со всей военной силой, со всей их мощью, со всеми учеными, со всеми деньгами и со всем остальным. Всем, безо всякого исключения. Каждая страна, каждое дерево, каждая песчинка, каждая гора, каждая река, каждый океан. Каждый океан, клянусь Аллахом, каждая звезда, каждое солнце, каждая луна, каждая планета,
Каждый без исключения ангел. Миллионы, миллионы и миллионы ангелов. Все они, безо всякого исключения. Микаиль, Джибраиль, Исрафиль. Все на первом небе, на втором небе, на третьем небе, на четвертом небе, на пятом небе, на шестом небе, на седьмом небе. Океан сверху. 8 несущих трон Аллаха. Арш Аллаха. Все беспомощно. Все беспомощно. Ничто не движется, ничто не останавливается, ничто не производится, ничто не ломается, ничто не дается, ничто не берется, ничто не возвышается, ничто не падает, ничто не повреждается и ничто не восстанавливается. Без Аллаха. Примите это с твердой верой в вашем сердце, что ничего, все беспомощно, все, кроме Аллаха. Аллах не нуждается ни в чем, ни в ком, ни в пророках, ни в ангелах, ни в джиннах, ни в людях. Мы нуждаемся в нем. Он Аль-Хайюль Кайюм. Он вечно живой. Вы можете сказать: брат, и я живой, что в этом особенного? И я живу. Но твоя жизнь зависит от его существования. Он первый, без начала. Он последний, без конца. Он Аллах. Он Аллах. Аль-Малик. Он царь. Он царь. Он один, кто в судный день, когда все подойдет к концу, когда всемогущий великий Аллах умертвит всех, каждое живое творение, когда Аллах всемогущий и великий будет предавать смерти каждого человека, каждое животное, каждого джинна, каждого ангела, до тех пор, пока абсолютно все не перестанут существовать, кроме Аллаха. И Аллах вас зовет. Где эти короли? Где те короли, которые думали, что они короли? Где сыновья этих королей? Аллах вас зовет. Где тираны? Где бандиты? Где эти парни, которые считали себя кем-то? Где? Где их дети? Аллах вас зовет. Где они? И он спросит: кому принадлежит сегодня власть? Кому? Никто не ответит. Сам Аллах ответит. Одному единому Аллаху. Вот кому. Братья, я хочу спросить у вас кое-что. Что так отдаляет вас от Аллаха? Что заставляет вас забыть о вашем Аллахе? Я хочу спросить у вас кое-что. Аллах подвел вас хотя бы однажды? Хотя бы однажды Аллах подвел вас? В Коране всемогущий великий Аллах говорит: о люди! Всевышний пречистый Аллах говорит: о люди! Что заставляет вас отвернуться от меня?
Что уводит тебя прочь от твоего Аллаха? Аллах говорит: «О мой раб», в Коране. Неужели не прошло время, когда вас не существовало? Он сказал: когда человек был безвестен, ваше имя не упоминали. Было время, когда вы даже не существовали. Аллах сказал: я создал вас. Я один. Я создал вас из капли спермы. Сегодня люди ходят, глядя на других свысока. Они думают, они особенные. Они так думают. Брат, ты забыл, откуда ты вышел? Аллах создал тебя из капли спермы. Не обманывайся тем, что у тебя, маша Аллах, есть деньги в кармане. Или, к примеру, ты водишь красивую машину. Аллах сказал: я создал вас из капли спермы. Вы начинались как зародыш. Вы начались с зародыша. Да, мои братья, для тех, у кого гордыня и высокомерие в сердцах. Для тех, кто думает, что Аллах должен ему что-то. Для тех, кто говорит, что у него нет времени на Аллаха. Брат мой, было время, ты был ничем, затем из ничего ты стал каплей спермы. Прошу прощения за язык, но если я не могу говорить правду, зачем меня слушать? Чтобы развлечь вас? Вы были каплей спермы. Будь она на полу, бросая вызов любому, вы бы не подняли даже за деньги. Вы были этим, нравится вам или нет. Шейхуль-Ислам Ибн Таймия сказал: удивительно, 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 удивительно. Как может тот, кто прошел через отверстие для мочи дважды? Вы прошли через отверстие для мочи не однажды, дважды. Он сказал: как этот человек может иметь гордыню в сердце? Аллах сказал: я создал вас из капли спермы, в 3 слоях мрака, в женщине, в животе вашей матери. Я создал вас, я придал вам облик, я укрепил вас. Где была ваша семья тогда? Где были ваши деньги тогда? Где была ваша машина тогда? Где была ваша подружка тогда? Где был ваш Facebook тогда? Когда я создал вас, вы были ничем. Где были эти вещи, которые отдаляют тебя от меня? Эти вещи, которые отдаляют тебя от меня. Где они были тогда? 9 месяцев в утробе твоей матери. Я питал тебя. Без денег, без фабрик, без ученых, без компаний, без ничего. Я обеспечивал тебя 9 месяцев. 9 месяцев в утробе твоей матери. Кто научил тебя плавать в воде? Кто? Какая школа? Кто научил тебя плавать в воде 9 месяцев? Аллах! И потом, после 9 месяцев, для тебя Аллах сделал невозможное возможным. Аллах сделал невозможное возможным, чтобы ты пришел в этот мир. В смысле, скажите мне, как что-то вот такое может выйти из такой утробы? Аллах сделал возможным твой приход в этот мир. Ты пришел нагим, босым, необрезанный. У тебя были руки, но ты не мог хватать. У тебя были ноги, но ты не мог ходить. У тебя был рот, но ты не мог есть. Кто смотрел за тобой тогда, а? Кто питал тебя тогда? В груди твоей матери. До сегодняшнего дня. Со всеми учеными, со всеми знаниями, со всеми разработками, со всеми ресурсами и всеми способностями и деньгами не воспроизвели формулу прекрасного молока, который Аллах поместил в грудь твоей матери. Люди до сих пор не смогли. А Аллах поместил это в грудь твоей матери для кого? Кто заплатил за это? Кто просил это? Летом он его охлаждал.
Зимой он его согревал для тебя. Кто делал для тебя это? Кто смотрел тебя каждую ночь? Кто поместил милосердие и любовь в сердце человека, чтобы он удовлетворял каждую твою нужду? Твои ноги не ходили, Аллах позволил ходить. Твои руки не могли хватать, Аллах позволил хватать. Твой рот не мог есть, Аллах позволил зубам вырасти. Аллах сказал тебе. Аллах сказал тебе. Каждый удар твоего сердца, на каждый удар твоего сердца, твое сердце просит разрешения у Аллаха. Разве Аллах сказал нет хотя бы раз? Что-то в районе 100 тысяч ударов. Разве Аллах сказал нет хоть раз? Каждый вдох, который ты делаешь, твои легкие просят разрешения у Аллаха. Разве Аллах сказал нет хоть раз? Даже когда ты делаешь харам, даже когда ты совершаешь зина, даже когда ты гневаешь Его, даже когда ты отклоняешься, даже когда ты поступаешь неправильно, в ущерб самому себе, вредя самому себе, делая то, чем явно Аллах недоволен, что Аллах сделал явным харамом, даже тогда, когда ты совершаешь харам, твое сердце по-прежнему просит разрешения у Аллаха, и Аллах по-прежнему разрешает. Сегодня братья не разговаривают с братьями из-за одной ошибки. Мужчина разводится с женщиной из-за обыденных вещей. А Аллах разве сказал хоть раз нет? И теперь, мои братья, в то время, как вы можете ходить, самостоятельно разговаривать, самостоятельно хватать, вы можете сделать маленький бутерброд для себя. У вас нет времени для Аллаха? Вы заняты? Мне это не нужно? Так вы благодарите Аллаха. Ты дал мне тарелку еды. Я пришел к тебе голодный. Я пришел к тебе, я голодный. И говорю, пожалуйста, брат, некому покормить меня. И ты дал мне поесть тарелку еды. Я поел твою еду. И благодарю тебя. Плевком в тарелку? Клянусь Аллахом, братья. Мы нуждаемся в Аллахе, а не Он в нас. Клянусь Аллахом, братья, если бы мы знали, как Аллах любит нас, как Аллах ценит нас. Если бы ты знал, как Аллах любит тебя. Но это еще не все, честно, еще не все. Аллах говорит: «О мой раб, если твои грехи достигнут небес, твои грехи достигнут небес, но ты не предавал сотоварища мне в поклонении и просил моего прощения, я приду к тебе с милосердием и прощением, равными твоим грехам». Он сказал: «О рабы мои, которые излишествовали во вред самим себе, никогда, никогда, никогда не отчаивайтесь в милости и милосердии вашего Господа». Мой раб, если ты игнорировал меня, пренебрегал мной, грешил, никогда не молился, стал худшим человеком, худшим, грязнейшим человеком, самым большим криминалом. Не 10 лет, не 20 лет, не 30 лет, не 40, не 50 и не 60, а ты был бы худшим из худшим, грязнейшим из грязнейших. И однажды, всего однажды, в твоей жизни
Что-то вошло в твое сердце. И ты сказал Аллаху: «О Господь!» Аллах говорит: «Да, мой раб, чего ты хочешь?» Ты говоришь: «О Аллах, прости меня». Аллах говорит: «Я прощаю тебе твои грехи». Мой раб, если ты приблизишься ко мне, это Аллах, не нуждающийся ни в ком абсолютно. Аллах, не нуждающийся ни в ком. Говорит: «О мои рабы», в достоверном хадифе Кудси, в достоверном хадифе. Говорит: «О мои рабы, если вы приблизитесь ко мне на 5, я приближусь к вам на локоть. Мой раб, если ты пойдешь ко мне пешком, я брошусь к тебе бегом. О мой раб, если ты помянешь меня, я помяну тебя. Мой раб, если ты забудешь меня, я по-прежнему буду помнить тебя». Клянусь Аллахом, братья, мы так сильно нуждаемся в Аллахе. И сейчас речь не в целом об умме. Нет, нет, нет. Я говорю здесь. Вы и я прямо сейчас. Аллах дал нам так много. Так много. Что мы дали ему взамен, братья? Аллах задает нам вопрос. Вы думаете, мы создали вас ради забавы? Конечно же, Аллах превыше любых примеров. Братья, я хочу спросить у вас кое-что. Вы думаете, Аллах создал все это от скуки? Думаете, Аллаху было нечего делать? И Он решил развлечься? И решил создать вас? Клянусь Аллахом, братья, я пришел к удивительному. Аллах создал вас. Он почтил вас. Он сделал вас мусульманином. А мы не знаем, зачем мы здесь. Мы забыли, зачем мы здесь. Аллах создал нас для поклонения Ему, братья и сестры. Только для этого. Аллах создал нас, чтобы мы познали Его, прославляли Его, почитали Его, поклонялись Ему, пришли к Нему, взывали к Нему, призывали других к Нему, молили Его. Аллах создал нас, братья, с целью. Аллах любит тебя, мой брат. Клянусь Аллахом, Аллах любит тебя. Я отвечаю перед Аллахом, Аллах любит тебя. Клянусь Аллахом, мне не важно, кто ты. Мне не важно, сколько грехов ты совершил в жизни. Мне не важно, в каком ты сейчас состоянии. И мне не важно, что другие говорят тебе о тебе самом. Ты особенный для Аллаха. Аллах любит тебя. И ты мусульманин. И ты красивый, ты умный, ты способный, ты храбрый, ты прощающий, ты любящий, ты воспитанный, ты мусульманин. Ты избранный. Ты, мой брат, да, ты. Не я, ты. Я говорю о каждом человеке, сидящем здесь, о каждом, кто это смотрит, о каждом, кто это слушает. Ты. Ты, да, ты. Ты избранный, способный изменить мир. Ты избранный, который может вывести человечество из страданий к счастью и удовольствию пребывания с Аллахом. Ты один, можешь собственноручно, ты один вывести человечество из тьмы, в которой мы сейчас, к свету всемогущего и великого Аллаха, к свету ислама. Ты должен верить в себя. Не позволяй людям себя унижать. Не дай людям убедить себя, что ты глупый.
Ты особенный. Ты творение Аллаха. Сегодня мир в поисках счастья. Сегодня мир ищет замену мужчине. Люди пытаются мне доказать, что возвышают положение женщины. Я не слышал большей чуши в своей жизни. Сегодня женщина думает, чем больше она похожа на мужчину, тем почетнее и свободнее она. Аллах говорит нет. Аллах говорит, чем больше ты похож на того, кем я создал тебя, в образе, в котором создал тебя, в той форме, которую придал тебе, тем более ты удостоенный. Аллах говорит, я люблю тебя таким, какой ты есть. Аллах говорит, я не хочу, чтобы ты был, быть чем-то большим, чем ты не являешься. Ты особенный. Ты мусульманин. Ты последователь Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Посмотри, посмотри вокруг, посмотри, что происходит. На самом деле, мои братья, посмотрите вокруг себя. Что происходит с мусульманами? Что происходит с исламом? Реально, пора просыпаться. И я не тот человек, который рассуждает о политических аспектах, нет-нет. Но клянусь Аллахом, это должно быть знамением, это должно быть вдохновлением для каждого мусульманина. Клянусь Аллахом, любая религия, любая система, любая секта, любой жизненный путь, если любое из этого был бы атакован, так же, как атакуется сегодня ислам, клянусь Аллахом, это бы рухнуло эпохи назад. А ислам все еще здесь, он по-прежнему стоит, по-прежнему процветает. Вы мусульмане. И Аллах ждет вас. Ангелы ждут вас. Умма ждет, пока ты проснешься и вернешься к Аллаху. Проснешься и начнешь поклоняться Аллаху еще больше. А если ты поклоняешься, то избавься от высокомерия в сердце. Мы столько всего можем сделать. Если просто поверим в себя, клянусь Аллахом. Для вас Аллах сдвинет горы. Тот самый Аллах, который разделил пополам океан перед Мусой. Тот самый Аллах, который разделил луну для Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Тот самый Аллах остановил землю от землетрясения, когда Умар ибн аль-Хаттаб стоял на ней. Тот самый Аллах оживил мертвеца для Исы, мир ему и благословение. Тот самый Аллах, который заставил измениться течению реки. Тот самый Аллах, который ждет твоей следующей дуа. Вы должны стать как Иса, стать как Муса, стать как Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, стать как Умар ибн аль-Хаттаб, стать как эти люди. Представь, если то, что Аллах сделал для них, сделает и для тебя. Если Аллах сделает для тебя то, что сделал для них. Мои братья, у меня еще есть время. Мои братья, Аллах создал нас с конкретной целью, клянусь Аллахом. Аллах не создал нас, чтобы мы просто ели, спали с женщинами, имели корешей, покупали дома, водили машины. Мы не животные. У нас есть миссия в этом мире, клянусь Аллахом, есть. И мои братья и сестры, у меня новости для вас. У вас есть всего один выстрел в жизни. Нельзя будет вернуться. У тебя всего одна жизнь, брат. Хватит растрачивать свою жизнь. Проснись. Сделай что-то в своей жизни. Не будь очередным лицом в толпе.
Не будь пустой цифрой. Будь тем, кто внесет какой-то вклад в человечество. Будь кем-то, кто покажет разницу. Знаете, братья, я спрашиваю иногда себя, и я хочу спросить вас, разве вы не хотите быть с пророком Аллаха в судный день? Правда, спросите себя, разве вы не хотите быть сахабами? Вы считаете, вы будете с ними при той жизни, которой живете? По-вашему, это справедливо? По-вашему, это справедливо, чтобы вы были на одной ступени в раю? С ними или с теми, кто жертвовал, как они? При той жизни, которой вы живете, по-вашему, это справедливо? Клянусь Аллахом, нет. Мои братья, великий всемогущий Аллах создал нас с предназначением, чтобы познать Его, чтобы любить Его, чтобы поклоняться Ему, чтобы вернуться к Нему. И я уверен, братья, теперь вы думаете, Аллаху Акбар, брат, я столько услышал. Так действуйте. Действуйте. Хватит откладывать. Хватит тянуть. Вернитесь к Аллаху. Вернитесь в мечеть. Вернитесь к Корану. Вернитесь к намазу. Вернитесь. Начните. Начните. Аллах ждет вас. Аллах ждет вас охотно. Сделайте что-нибудь в жизни, братья. Клянусь Аллахом, братья, которые показывают мне, что делают в Сирии. Аллаху Акбар. Представьте, вы кто-то, кто меняет мир. Иногда ты думаешь, что $100 в ящике могут изменить. Но деньги, которые ты положил в ящик, пошли на покупку чего-то. Пошли на покупку еды или покупку одеяла. И где-то в мире это получили люди, которые нуждались в этом. И это одеяло укрыло их, и им стало тепло. Ты сделал вклад в человечество? Представьте, вы из тех, кто пошел и приблизил людей назад к Аллаху. Представьте, вы из тех, кто вернул любовь к Аллаху обратно в сердца людей. Клянусь Аллахом, братья, мир заблудился. Клянусь Аллахом, люди теряют надежду, включая мусульман. И клянусь Аллахом, иногда, просто сказав людям об Аллахе, можно изменить весь их мир. Но кто должен делать это? Я? Сколько людей я могу посетить? Клянусь Аллахом, я один. Каждый из вас сегодня, вы что-нибудь услышали? Вас что-нибудь подтолкнуло? Идите к тысячам людей, которых вы знаете. Скажите им. Призовите их назад. Клянусь Аллахом, братья, победа в этом мире возможна лишь через религию Аллаха. Люди думают, брат, мы живем в тяжелые времена, множество смут. Всемогущий великий Аллах сказал в Коране. Аллах сказал, сегодня я довел до совершенства вашу религию. Пророк Аллаха сказал в достоверном хадисе, я оставляю вам две вещи. Пока вы будете придерживаться их, вы никогда не заблудитесь. Неважно, в какую эпоху вы живете. Я оставил вам Коран, и я оставил свою сунну. Пока вы будете держаться этих двух вещей, не Корана и сунны, как вы их понимаете. Коран и сунна — это не то, что вы считаете хорошим или плохим. Нет. Коран и сунна, как пророк Аллаха и его сподвижники понимали их и применяли в своих жизнях. Это Коран и сунна. Ваши Коран и сунна несут смуту миру. Нет, я говорю о Коране Расулиллаха саллаллаху и его сунне саллаллаху алейхи вассалям, изменивших и покоривших человечество. Вот эти Коран и сунна. К этому вы должны вернуться. И вы увидите большие изменения в жизни.